учился на тэквондо. Давай, бей. Вот так вот мы тренируемся. Ну давай, бей, бей по перчаге-то. Бей. Так, ты вытащи кольчагу-то. Куда? Успела. Успела. Успела? Как круто, да? Круто, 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 круто. Да? Не очень круто. Залезай. Круто, да? Хорошая, хорошая. Хорошая. Так, ты мне перчагу, пожалуйста. Уже испортила перчагу. Испортила перчагу нашу. Вот и этот. Тигр. Даже мою перчагу испортила. Придется новую покупать. И дашь свои денежки. А? Дашь свои денежки? Дашь денежки? Дашь денежки? Дашь денежки? Дашь? Дашь? Да наели уже своими денежками. Да отцепись ты. Ну, надоели со своими этими денежками. И зачем вы сидите-то? А, придурки? Придурки? Не сидите. Ну, ты делай так, чтобы она по ней била, как в тот раз. Ты ее туда не пихай. Ну. Ну. Чего обленились-то? Евгений Александрович, я обленилась, простите. Ой, я еще не обленилась. Простите, Евгений Александрович. Евгений Александрович, меня зовут Кайза. Я обленилась, не хочу бить по перчаге. Ну, пожалуйста, Евгений Александрович. Вот вам, Евгений Александрович. Вот вам. Бей. Не порть мою перчагу. Ну, вот, испортил всю перчагу. Ну, ты туда не пихай. Ну,